поликлинику, блядь. Смотрю, пацаны какие-то, незнакомые галочки. И другой пацан вот так вот видит, на кофту такой. Смотрю, да, нормально, я тебе еще раз сказал. Он еще раз меня смотрел, раньше так. Я, короче, так. Я кричала, просто перестала, не буду ничего, что вы... Сразу в поликлинику это сказала. Я, короче, очень сделала. Месяц сейчас поставлю, а он просто не рассказывает. Ну, все хорошо, он попал. Это мама сказала, что она справку хотела. Потому что, короче, я заболела в понедельник, а в поликлинику она в пятницу пошла. Еду домой. Типа, ты себе в школу не идешь, но он справку делает. Я заболела в понедельник, справку в пятницу. Я сказала, что я справку в пятницу. Я справку не читала, она мне чуть не была, чтобы я не забыла. Я постоянно, когда заболеваю, забываю справки. Всегда. А тебе срочно надо, может помаленьку поставить так на руках. Там... Ага, ну поняла, ну нет, все это можно. Тоже у него еще он это, морозит. Вот сейчас не черешни, нити. Как раз идут. Да? Не, она с тобой А я вот где? У нас давай-ка все пошел. Давай. Ты заебал. Почти. Так, ну пожалуйста. деньги на проезд. Нет. Давай доставку закажем. Ну, осталось. Сейчас осталось. Считать Подожди. 4 класса. Ну, сделаешь, никто не приедет. Пошли будем. Ну, пошли. А я так вот ехала одна. Школу батьки будем платить. А для чего транспорт общественный? Вот, отправишься, узнав. А у тебя? Не делать. Ну вот все, отсюда надо. Сейчас. Серии сколько? Сказали, что
Вот, давайте почитаем, будет он один. А это ночью все расставить. Он слышал. Мама. Да. В районе 50 комнат. А он заработал 18. Он пахал, получается.